Я проснулся от тихого стука в стену. Стук повторился 3 раза, будто кто-то просил впустить. Я вспомнил, в этой квартире раньше никто не жил долго. Говорили, стены здесь помнят. Я прижался ухом к обоям. В ответ шепот, похожий на мое имя. Холод пробежал по спине. Я отступил, но стук переместился к другой стене. Ближе. Потом к полу. Из-под кровати медленно вытекла тень, не имея формы, но дыша. Она поднялась, и я понял. Шепот шел изнутри меня. Часы щелкнули. 3 часа 14 минут. Стук прекратился. Теперь он звучит только тогда, когда я моргаю.